Сколько денег стоит такая порция гайоз? Это куриная, 16,50 евро. 16,50 евро. Сколько здесь штучек идет на порцию? 9 штучек. 9 штучек. 3, 3, 3, 9. Это с чем они идут? Это куриная. У нас есть вегетарианская, чисто с овощами, есть Это блюдо куриная. уже готово или как ты его еще украшаешь? Нет, я украшаю. Я сейчас немножко терияки соусами поливаю. Мгм. Как правильно нужно кушать гайозы? Палочками. Берешь палочками, как суши. И Ага. палочками их. Гайоза это чисто корейская кухня? Ну, я бы сказал, более азиатская. Она не только в Корее используется, она вообще в Средней Азии, везде там. Мгм. Поэтому То есть чисто за 16,50 у вас можно их покушать? Да, да. Конечно. Корея Чикен, ребят, ресторан корейской кухни в Берлине. Ист Корея Чикен. Погнали.